Гораздо приятнее, если мы с вами поговорим с АВИК украинскую мову о судочинстве. Когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию, в том числе и в судебной системе. Но никогда не отвечать за свои слова и поступки. Это моя программа, которую я предложил и которую я буду внедрять. Мне кажется, это немножко вне рамок закона. Но... Позвольте вам с вами не согласиться, Сайт. Мне э, удавалось в моей жизни под давлением государства там, кидать, обманывать, обещать, не делать люди. Наши избиратели не понимают этого процесса. Яркое свидетельство того, что мне это удавалось, это поддержка моих избирателей в тех регионах,